Так, опять пришла зима, у меня окошко открыто, потому что у нас очень сильно топят батареи. И если будет шумно, извините, невыносимо даже сидеть в аптеке. Итак, пришла зима. Кашель, который, как и любовь, скрыть нельзя. У меня огромный плейлист есть про кашель, множество видео на эту тему. И они опять начинают входить в тренд сезона, потому что похолодало, потому что пошел дождь и снег, и мы начали болеть. Итак, сегодня, чтобы не повторяться, я выбрала самые часто задаваемые вопросы здесь, в аптеке, как первостольнику, провизору и под моими видео. Итак, постараюсь вкратце, коротко, по существу ответить на ваши вопросы. И в конце видео скажу, как быстро прекратить любой самый тяжелый кашель. Хотя такими секретами, наверное, делиться нельзя. В принципе, это не секрет. Нельзя давать этот совет, но видя 4 тяжелых случая в течение всего лишь недели, это все было у женщин, я решила поделиться этим рецептом. Но вы будете советоваться с вашим личным врачом. Итак, маленькому ребенку до годика что дать от кашля? Начинаешь спрашивать, а что за кашель? Что вызвало кашель у ребенка? Мама, бабушка, папа ничего не могут сказать по существу. А когда мы, фармацевты, провизоры, говорим, что мы не имеем права детям даже до 3 лет, а то и старше сами назначать лекарства, начинаются возмущения. Возмущение иногда с угрозами. А иногда и вы, некоторые, не буду говорить про всех, персоны, пишите нам, зачем ты тут даешь советы, если ты не даешь лечение. А вот даже то, что я сейчас говорю, что деткам до 3 лет назначает лечение только врач, для того, чтобы не замучить родителей и малыша, а чтобы не навредить малышу. Потому что кашель, мы уже все поняли из моих предыдущих видео, что это не заболевание, это симптом. Симптом какой-то конкретной болезни, которую надо лечить. Найти причину этого кашля, который мучает иногда самого человека, иногда всю семью. Когда я записывала год назад те видео, сегодня у меня голос уставший, но он видно, что не больной. Я немножко подкашливаю, но моя ситуация намного лучше, чем год назад. И я тоже потом в конце, если не забуду, скажу почему. Это мое мнение. Итак, маленькому ребенку до года, а то и до 3 лет лечение может назначить только врач, потому что может быть много причин, что вызывает кашель. Иногда это проблемы с сердцем могут быть у таких маленьких детей. Иногда это может быть какой-то инородный предмет, раздражающий вот это вот место, дыхательную сферу, так сказать, простым языком, чтобы вы поняли. А иногда может быть еще какое-то заболевание. И чтобы лечить ребенка, мало прийти в аптеку и сказать, моему ребенку сколько-то, и он кашляет. Должен осмотреть врач, чтобы с вашим малышом было все хорошо. Далее. Как курильщику избавиться от мокроты? И под теми видео были такие вопросы. А в аптеке очень часто, как избавиться от мокроты? У курильщиков по-любому будет мокрота. Это защитная реакция организма. Очистить организм, бронхи и легкие от гадости, которую вызывает курение. Так, чтобы очистить бронхи и легкие от мокроты, чтобы у курильщика не было мокроты, нужно бросить курить. И сделать это чем быстрее, тем лучше. И хочу вам сказать, что бросить курить возможно.
многие бросают сейчас. Сейчас куча есть средств и методов, как это сделать. Сегодня курят только необразованные, ленивые. И сегодня один мужчина сказал, другому, который задал вопрос, говорит, сегодня курить не модно. И курят только забитые цыране. Имел в виду забитые, глупые какие-то деревенские, далекие люди. Поэтому бросайте курить. Сегодня это вредно, дорого, не модно. И только ленивый сегодня курит, потому что сегодня масса приемов, как бросить курить. У меня тоже есть видео на эту тему. Далее. Что делать, если нельзя антибиотики? Врач назначил, чем заменить лекарства. Я вам хочу сказать, что заменить можно некоторыми растениями. Например, растение чебрец. Зайдите у меня в плейлисты «Целебные растения», там несколько видео про чебрец. Посмотрите, как я его даже выращиваю. И там хоть мне несколько людей писали в комментариях. Один, кстати, был комментарий, а потом исчез, потому что там оскорбляли меня, там оскорбляли еще какого-то моего подписчика или подписчицу. И я нажала пожаловаться. Я не знаю, почему YouTube сам не удалил этого человека. И этот комментарий исчез. Видимо, YouTube его заблокировал. Там, но смысл был такой, еще пару вопросов, что я думал, я смотрел ваше видео, или я смотрела ваше видео, что вы расскажете народные методы, а вы только про лекарства, про лекарства. Во-первых, у меня много видео и про народные методы, и про растения. Я их сама собираю, сушу, сама использую и применяю. Зайдите в плейлист «Целебные травы», «Целебные растения». А еще в плейлисте «Важно для мужчин» я делюсь многими секретами, наработками, проверенными методами. То есть на моем канале можно найти и про лекарства информацию, и про растительные препараты, и про травы. Врач сидит в интернете и в компьютере. Что это за врач? Очень много таких жалоб. И на моем канале, извините, я буду пить водичку, а то очень много говорю. И уже конец дня давно прошел, уже дело к 9 вечера, уже горло пересохло. Значит, мое мнение, что это очень хорошо, если врач, профессор, неважно кто, медработник сидит в интернете. Интернет можно использовать по-правильному и по-неправильному, как нож. Нож может быть средством, вашим помощником, а может быть и орудием убийства, да? Так и интернет по-разному можно использовать. У меня, например, был такой случай, когда ко мне обратилась мама с малышом. Ребенку было на тот момент около 3 лет, он не ходил. Вот такенная карточка была исписанная. И не могли поставить диагноз, ребенок не ходил. Не ходил. Пришли просто делать массаж, чтобы мышцы ребенка не ссыхались. А мама этого малыша слезно просила помочь. И я лечила этого малыша массажем. Плюс тогда не было еще интернета. Мне пришлось искать дополнительно массу информации, массу перечитать медицинской литературы, чтобы разобраться, что делать с малышом. И я не педиатр, не врач, как многие пишут, что ты тут делаешь, ты не врач. Я смогла поставить этого малыша на ноги. Аленушка, если ты смотришь это видео, напиши, если ты не занята только, напиши. Это речь про Кристи и про Алену, маму этого малыша, отважную женщину. Отважную женщину, потому что она доверилась, не побоялась. И ее фраза очень часто меня
ставит на правильное решение проблемы. Делаем все, что возможно, чтобы потом меня совесть не мучила, что я могла что-то сделать и не сделала. Так и врач. Врач, хороший врач, мы, например, фармацевты, провизоры, каждые, я не знаю, как где, в какой стране, но вот в Молдове каждые 5 лет у нас проходят курсы повышения квалификации. Иногда они идут из года в год, иногда в последнее время очень добросовестно их проводят, очень хорошие лекции читают, нас обучают. У нас проходят конференции разные, и мы учимся, постоянно учимся. А я такой человек, который, я не могу вообще, если я что-то не знаю, я пока не докопаюсь, не найду ответ на вопрос и не решу проблему, я не могу успокоиться. И дай бог, что были такие врачи. Неважно, куда она смотрит, в какую книжку, куда что как. Важно решить проблему, вашу проблему, потому что это ваше здоровье. А пусть хоть с неба берет информацию. Так что не согласна с этим. Дальше. Как долго лечится кашель? Очень много вопросов на эту тему. Лечится он от недели до 2 месяцев. Это в среднем. А иногда под словом лечится подразумевают всю жизнь кашляют, когда лечится неправильно. Кашель, любой кашель можно вылечить. Но вопрос уже, как долго он будет лечиться, причина. Что вызвало этот кашель? Причина и заболевание. Вы говорите про дренажный массаж. Что это такое? Я знаю, дренаж ставят при ранах для оттока гноя. Дренажный массаж. Можно было не писать это в комментарии, а просто вбить в Google, посмотреть, что такое дренажный массаж. Часто его делала я деткам, своим деткам, когда они простывали и подкашливали. Это что значит? Делается обычный массаж, хорошо растирается и спинка, и грудная клетка. И в конце вибрация, постукивание. Здесь, в области бронхов, спинка то же самое. Можно попросить вашего малыша попрыгать, и легче процесс откашливания. Так вот это вот, одела такое теплое платье, очень жарко сегодня. Очень тепло, а на улице холодно, и пролетает снежок, и дождик идет еще. Далее. Значит, примерно понятно, да, что такое дренаж? Дренажный массаж. Это никакие не проколы, никакие оттоки чего-то. Просто вибрация, прыжочки, движения. И деткам давайте больше жидкости. Да всем, кто кашляет, надо пить больше жидкости. Разве сиропы не помогают? Если не сироп, то что? Я считаю, что сиропы от кашля не помогают. Но если морально успокоить маму, там вкусно, хуже они не будут делать, но и особой пользы они не приносят. Деньги потратите, да. За травы, хочу сказать, травы хорошо помогают, но с ними нужно возиться. Травы от кашля и растения от кашля, какие, чтобы быстро вспомнить. Мать и мачеха, подорожник, чебрец. Сейчас. Ой, быстро. Вот не записала все травы, а сейчас уже вечером мозги плохо работают. Липа. Обязательно мед, если нету противопоказания. Ягода калины, клюква, брусника. Это все смешивать. Корень солодки, корень алтея. Можно чем больше, тем лучше собирать этих растений и смешивать, и пить вместо водички. Побольше водички. Все это смешивается по чайной ложечке. Для ребенка на полстакана заваривать. Или если больше делаете, например, на пол-литровую баночку, примерно где-то около столовой ложки сбора трав. Заливаете кипятком, настаиваете и даете деткам. Еще нам в детстве очень хорошее средство от кашля. Брали наши бабушки черную редьку, воронку в ней вырезали. Туда засыпали сахар или мед, и вот давали нам этот сок редьки. Тоже хорошо лечит кашель. Значит, травы, да.
Они лечат и кашель, плюс они еще укрепляют иммунитет, иммунная система будет бить вам поклоны, витамины тоже даете, иммунная система поборет все. Лечим причину. Чаще всего, если тут проблема и горло, то есть насморк, и болит горло, и кашель будет обязательно. Он просто никуда не денется. Вылечите нос и горло, автоматически кашель пройдет. Питье, больше питья, теплые чаи, не горячие, тепленькие, и все будет хорошо. Под одним из видео вот такой комментарий, одену даже очки, выписала специально. Как ты поймешь, какой вот вспомнила даже его. Как ты поймешь, какой кашель у человека, если он просто в сторону покашляет? Что это за бред сивой кобылы? Кобылы написано. Кобылы. Из-за таких всезнающих аптечных продавцов всякое дерьмо и происходит. Вот это я где-то 100% видео рассказала, что как я обычно делаю. Если вот у меня мама стоит с ребенком, и я спрашиваю, ребенок кашляет, я всегда спрашиваю, что с носиком, что с горлышком. Потом спрашиваю, кашель какой, сухой или мокрый. И мама говорит, или папа, или бабушка, ой, да я не пойму. И я прошу, пусть отвернется от меня в сторонку и покашляет, чтобы я слышала, какой кашель. Влажный, мокрый, отделяется мокрота, не отделяется, хрипы какие. При кашле это прекрасно слышно. На этот комментарий кто-то из моих подписчиков или гостей отвечает. Я кашляла в детстве несколько лет. Родители выбились из сил. И вот бабушка, устав от этого, повела меня к пожилой врачу. Та просила покашлять. Я несколько раз кашляла. Мне назначили лечение. Что не знаю, маленькая была. Долго лечилась. Были таблетки и горько-кислые травы, которые бабушка ложила из мешочка. Прошло. По сей день у меня нету такого страшного и мучительного кашля. Фармацевт знает секреты. Спасибо большое, что есть мудрые люди и пишут такие комментарии. Да, умею лечить кашель. И любой хороший врач, даже хорошая медсестра и фельдшер, фармацевт-провизор, мудрый, умеет лечить кашель. Когда я там открывала свой канал, там у меня есть видео, что у хорошего лекаря не болеет ни он сам, ни его семья, ни его друзья, ни даже кошка, собака, даже растения у него в прекрасной форме. Что хочу сказать. Я сама страдала кашлем. Все мои видео год назад, посмотрите, я сама страдала кашлем, лично я почти с детства. Я очень аллергичный человек, и у меня масса добавочных диагнозов. Плюс моя профессия фармацевта отложила тоже отпечаток на этом моем состоянии. Еще у меня в наследственности у многих проблемы с легкими и бронхами. И при моем состоянии уже многие бы не смогли работать в аптеке. Но можете любое то видео посмотреть. У меня там в 90% видео проблемы с кашлем и проблемы с голосом и с горлом. В этом году чувствую себя прекрасно. Выработала, проверяла все эти годы на себе многие средства. И по кашлю могу определить, что за проблема у человека. Примерно. Но обследоваться обязательно нужно, чтобы доказать что-то. А по кашлю я могу определить, что нужно сейчас. Чем сейчас помочь этим людям, деткам, людям, которые пришли в аптеку. Потому что ситуации бывают разные. И каждый случай один на другой не похож. Для себя определила, из-за чего у меня кашель. Да, он аллергический, но чтобы побороть мой аллергический кашель, я вернулась опять в зал. Когда я не работала в зале, я работала только в этом кабинете за компьютером, у меня прекратился кашель был.
потому что у меня всегда открыто было окошко, и мое окошко выходит в зеленую зону, в спальную зону. Тут прекрасные растут деревья, прям как в саду. Клены, тополя, которые хорошо очищают воздух. Еще какие-то культурные растения растут. Сафора растет, несколько сафор растет. И чувствовала себя прекрасно. И вот когда я вышла в зал, я опять поняла, что, наверное, у меня вернутся все мои болячки. Кашель, мучительный кашель. Прям ужастик, а не кашель. От которого и даже мой котик пугался. И я решила укреплять, это было уже последнее, мою иммунную систему. Не иммуностимуляторами, не иммуномодуляторами, там кто-то мне пишет в комментариях. Только услышала, что вы произнесли иммуномодулятор, иммуностимулятор, все, дизлайк, все, отписываюсь. А что, этих нету препаратов, иммуномодуляторов, иммуностимуляторов? Когда был ковид, нам, фармацевтам, их бесплатно начинали даже почти раздавать, лишь бы мы работали, лишь бы мы не умерли, потому что фармацевты умирали первые. До того, как начали умирать врачи, умирали фармацевты. И нам их раздавали, даже кто не верил, почему не пить. Есть пословица «на шару и уксус сладкий». Да? Помогает, не помогает, дали, знаем, не навредит. Так вот, я решила укреплять иммунную систему. И выбрала для себя, что я буду принимать. Я принимала много трав, до 40 с чем-то трав в течение года. Я их принимала для гинекологии, но они лечили в целом полностью весь мой организм и укрепили иммунную систему. Далее я 2 года принимаю безостановочно различные витамины, минералы, чередуя то одной фирмы, то другой. Последнее время я еще пила целый год почти коэнзим Q10. У меня есть видео про этот препарат. И вообще у меня много есть БАДы, витамины, минералы. Посмотрите мои наработки, которые, что делала я. Найдете много полезного. И сейчас я чувствую себя прекрасно. Хожу вот без головного убора. Кто меня знает, знает, что вот я так пришла сегодня. Снег, дождь, под зонтом. Вот так вот хожу. Сейчас пойду также домой. Добираться час и не болею. Так, дальше. Подтверждаю, укрепить иммунитет и кашель пройдет, даже аллергический. Это нужно делать всем взрослым и детям. Как укреплять иммунитет? Видео смотрите про иммунитет. Мои болталки, так сказать. Как дозировать сбор трав, если смешать 12 трав? Смешиваете 12 трав. Не ищите вы рецепты, их куча, каждый делится своими секретами. У меня свой, самый простой. Смешали, вы говорите 12 трав, а то можно и до 40 трав. Смешали их в общей посуде. Извините. Смешали их в общей посуде. Хорошо, да? И завариваете на 750-граммовую баночку или чайничек. Ну, я вот в стеклянном чайнике. Для себя, для взрослой, я примерно беру пригоршню трав, не полную, без горки. Вот сколько в ручку у меня помещается. Туда могут и ягоды входить, и цветы. Можете посмотреть, как я пью чаи. Я этим всем делюсь, называю даже травы, какие пью. Для деток наполовину сделайте слабее. И вот так все даете. Примерно, если взрослым пригоршню, ребенку сделайте наполовину меньше. Так само завариваете, настаиваете и в произвольной форме пить. Может ли болеть спина при кашле? Может, и не только спина. Такое происходит. Дальше будет ответ на этот вопрос еще. Что может болеть? Может даже быть непроизвольное мочеиспускание при кашле. Даже есть вот не пословица, анекдот ходит. У тебя кашель какой, сухой или мокрый? Ой, не знаю про кашель. Кашель кажется сухой, но штаны мокрые. И это у мужчин и у женщин может быть. Значит, дойдем. Сейчас что может болеть? Врач зачем-то назначил энтеросгель. Больше не пойду к такому врачу. Правильно, что назначен энтеросгель. Энтеросгель шикарный, великолепный препарат. У меня, кстати, про него тоже есть видео.
в плейлисте. Я постараюсь, что не забуду, поделиться этими моими видео, чтобы вам легче было их найти в описании после слова «еще». И даже в комментариях, несколько комментариев я прочитала, что писали, что энтеросгель помог при кашле. Да, прекрасный врач назначил вам энтеросгель. И зря вы отказались пойти к этому врачу. Далее, приближается конец и рецепт от кашля. Еще пишут. Зачем выкладываете видео? Везде идите к врачам. Я уже несколько их посмотрела, вы везде посылаете нас к врачам. Непонятно, не слушайте таких тупых советчиков. А как комментарии в доказательстве моих советов в их эффективности? А ну почитайте комментарии ко всем видео. Но кого так это бесит? Кто еще не понял, почему нужно идти к врачам? Я не буду тут занимать время про кашель. К врачам идти надо. Даже если врач плохой. Даже если вас обидели. У меня есть видео с ценными советами, как этого избежать. И что делать в таком случае, если вам нагрубили, если вас обидели, если это дорого. Посмотрите видео. У меня есть несколько видео на эту тему. Далее. Рецепт, когда кашель уже довел. Довел до ужастиков, как там пишут. Несколько человек написали, подумаешь, кашель, подумаешь, страшно. Вы не знаете, что такое страшный кашель. Когда ты не можешь успокоить его, идет до рвоты, на тебя все смотрят, а он еще сильнее. А иногда еще кашель бывает просто на эмоциях. У эмоциональных людей, даже от приятных эмоций, они начинают кашлять, задыхаться, и ужасное состояние. И не выйдешь, и не успокоишься, и ничего. Поэтому да, кашель это ужасно. Поставьте лайк тот, кто столкнулся с ужасным кашлем. Или наблюдал у кого-то это. Итак, секретный рецепт. Почему я его решила выложить? У меня за короткий период времени было 4 человека с ужасными проблемами. А я не понаслышке знаю, что это такое. У меня были из-за кашля. Кашель провоцировал почечную колику, обострение желчнокаменной болезни, приступ был, обострение панкреатита и с невралгией. Я сама тоже лечилась от такого состояния. И я лечилась тоже вот этой гремучей смесью. Да, это много препаратов, я сейчас их перечислю. Но когда у тебя такое состояние, что ты или кашлянешь, или умрешь, а кашель ты не скроешь, не подавишь, ничего не сделаешь. Ты будешь готов, хоть, извините, какашку скушать. Лишь бы это все прошло. Или самое ужасное, самое горькое, самое вредное, лишь бы прошел кашель. Иногда лишь бы он хоть на полдня бы замолк, этот кашель. Итак, рецепт. Но, дорогие друзья, вы его получите. Его используют фармацевты. Опытные, зрелые фармацевты в возрасте. Но советуйтесь с вашим врачом. Без врача не трогайте эти лекарства. Благо во многих аптеках они по рецепту. Итак, это идут. Дозы точные не называю. Идите к врачу, любой врач вам порекомендует и оценит ваши риски. И выпишет вам рецепт, потому что эти препараты во многих местах рецептурные. Уколы. Платифилин, дибазол с папаверином. Платифилин хотя бы 1 раз в день. Дибазол с папаверином 2 раза в день. И ношпа 2 раза в день. Хотя бы делать перерыв между уколами хотя бы 15 минут. Дальше. Таблетки кетотифен или диазолин. Диазолин можно рассасывать по 1-3 раза в день. Но обязательно быть осторожными. Эти таблетки дают сонливость. Далее препарат Долерон Голд. Но не путайте его с простым
Долероном, в составе которого парацетамол. Долерон Голд, Долерон Голд. Я еще раз повторяю, чтобы эти названия выйдут в описании к видео. После слова «еще» увидите, есть поминутно, о чем я говорю. И вам будет легче выписать эти названия, сложные для вас. Значит, Долерон Голд принимается после еды хотя бы полчаса, чтобы прошло. Сложный состав 3 раза в день. Валерьянка, таблетки по 30 мг, можно даже иногда по 2 до 3 раз в день. У кого эмоционально вызывается кашель или от кашля происходит стресс. И ренгалин есть в сиропе, есть рассасывающие таблеточки, плюс рассасывающие таблетки Исламинт, Исламоз. Это натуральные таблеточки, они гелевые с исландским мхом. Это единственные таблеточки, которые можно давать малышам после 3 лет. Детки их не раскусят, не проглотят, и они, если даже не рассосут их до конца, даже уснув, эта таблеточка может присосаться к щечке, и будет все хорошо, то есть не навредит ребенку. Эти таблеточки хорошо обволакивают горлышко и немножко снижают, даже просто сами они, вот это вот сухость, першение в горле. Итак, дорогие друзья, к врачу. Врач оценит риск и сам назначит и посмотрит, можно вам это лечение или нет, которое я сказала. Кто-то же опять придерется и скажет, что ж ты даешь запрещенные советы, запрещенные лекарства. А я их даю для того, чтобы вы, получив этот ценный, дельный, бесценный совет, выписав это все, пошли к вашему врачу. И если вас врач не хотел слушать, потому что то вы там заикаетесь, то вы боитесь что сказать, то вы забыли, врачи тоже заняты. Это человеческий фактор. У многих разный характер бывает. Но если врач увидит, что вы пришли подготовлены, вы что-то знаете, вас расценят как мудрого человека и с вами будут говорить на равных. Вы придете уже с дельной информацией. Никому не помешает знать про это, про что я вам говорю. А еще очень многие люди пользуются моими советами, выписывают их, и они знают, как поступать, как действовать. Предупрежден, побеждает, и войну, и победу одерживает, и все делает с успехом. Тот, кто готов, у кого есть знания, знания побеждают мир. Знания победят ваши болячки и ваш кашель. Я надеюсь, ответила на все вопросы. Я специально просмотрела, что даже было в том моем плейлисте после каждого видео, что вас беспокоило. И собрала самые часто задаваемые вопросы за последние 2 недели в моей аптеке. С вами была Елена. Если вам были полезны советы, ставьте пальчик вверх, пишите вопросы на самые часто задаваемые. Я буду опять готовить видео и отвечать вам на них. Целую вас. Берегите себя, будьте здоровы и счастливы. И пусть зимой вам будут не страшны ни кашель, ни температура, никакой злобный вирус. Пока.